что же такое эти камеры в профиле и стеклопакете, о которых так часто говорят продавцы окон? Из школьного курса физики мы помним, что воздух обладает хорошими теплоизолирующими свойствами. Именно этот принцип положен в основу как утепления домов, так и производства профиля и стеклопакетов. Для стеклопакета все просто. Если речь идет об обычном стеклопакете, достаточно посчитать количество стекол в нем и отнять единицу. В данном случае речь идет о двухкамерном стеклопакете. Добавлю, что иногда в пространство между стеклами добавляется инертный газ, что улучшает его теплофизические свойства. Для того, чтобы посчитать количество камер в профиле, необходимо двигаться по направлению теплового потока от внутренней стенки к внешней. Таким образом, представленная здесь система Евро-60 имеет трехкамерное строение. Раз, два, три. Где посередине расположена камера армирования. Выбирая эту систему, заказчик получает продукт высокого качества по разумной цене. Внимательно рассмотрев систему Евро 70, мы выясним, что это пятикамерный профиль с монтажной глубиной 70 мм. Именно эта система обладает наилучшим соотношением цена-качество. Ее мы можем рекомендовать тем, кто уже сегодня задумывается о будущих расходах на отопление зимой и кондиционирование летом. Система Gineo представляет собой шестикамерный профиль глубиной 86 мм. Это действительно уникальный продукт, не имеющий аналога в мире. Позволяет изготавливать окна без армирования. Таким образом достигаются выдающиеся показатели по энергосбережению. Трехконтурная система уплотнений надежно защитит ваше жилище от проникновения шума. Это действительно премиум система мирового класса.